Настав час вас знайомити з нашою першою гостю. Прямо зараз до нашої студії завітала а, поетеса та художник-ілюстратор це Альона Загребельна а, з презентацією своєї свіжої книги під назвою «Казки навіть злої злодій Карамболь. Альон, тобі доброго ранку. Доброго утра! Радий тебе бачити, як завжди ти в гарному настрої. А, так як взагалі до речі, знаєш, що а, сьогодні у нас 15 серпня, 30 липня, так угу. пройшла презентація всі презентація твоєї свіжої книги вже третьої книги. Це третя сказка. Навіть сказки. Да. Як взагалі так вийшло, що ти почала писати е, казки? Наскільки пам'ятаю, ти ну там дуже давно була в нас ефірі, так як художниця, а потім там як, е, як творча особистість, а тепер почала писати казки. Ну як так, даш, як як цей трапився момент перехід саме від е, художника до казкаря? Я не знаю. <реш> ну, а почему самые каски, знаешь там? Почему там не получается лапса ты У нас там очень много молодых поэтов. Я я есть молодой поэт, я пишу стихи. Ага. Я ж говорю, почему каски? <реш> uh, ну так произошло, потому что сказки это супер, потому что сказки это символизм, не нужно много читать текста и писать соответственно. Mm -hmm. Вот, но как в живописи, можно находить там постоянно что-то новое, читать их снова, снова и снова. И можно читать их для детей, для взрослых, как угодно. Ведь ну, все детские сказки, мы знаем, что пишут взрослые. Вот, поэтому в них как бы заложен смысл какой-то для взрослых. Вот, там какие-то тайные символизм и шифровки. Вот. И мне нравится вот эта вот вся магия, потому что сказать напрямую, там написать рассказ, это как-то скучно для меня. А сказка и насказательство, это вот символизм, тем более там можно, это как во сне можно убивать, все такое делать, классно. короче, там твоя сказка так, ну, сказка, она для взрослых, и им понуши, действительно, только для взрослых. Почему так? Ну, потому что там очень много этих жестокостей. Вот там Карамболь, он уже всех ест и калечит, и руки отрывает с ногами. Ну, давай так, проще новая сказка, злой злодей Карамболь. Это Прошел, да. сказка о борьбе, которая происходит внутри каждого из нас ежедневно. Борьбе между злом и добром. Если так больше ну, к правде, что я туда вкладывала, это, наверное, моя борьба с собственными зависимостями, mm -hmm. вот, со своими недостатками, с привязанностями, которые мне не нужны, они не мешают жить. Ну, как бы. Просто вот это душевное терзание в порыве к свету, то есть что нам мешает, почему нам мешает, вот эти вот вопросы все я попыталась раскрыть в этой веселой смешной сказке. Mm -hmm. Ну знаешь, еще такой же самый иллюстрации до сказки, до сказки ты сама малювала, так? Да, я же дизайнер и поэтому мне очень нравится вот эта вот идея, как во времена я не помню по-моему модерна художники собирались ну, не дружили друг с друг другом вот архитекторы художники так даже не было столько там профессий и направлений все в принципе называлось там художник mm -hmm. вот а, и они строили там друг другу дома вот начинали там от проекта архитектурного то есть здание строили полностью потом там полностью сами придумывали обои сами вот это вот все делали до, до чайной ложечки они все прорабатывали вот и мне нравится вот комплексный подход к произведению что я могу себе позволить сделать полностью книгу. Вот я ее, ее держу в руках, и я знаю, что я сделаю ее полностью сама. Ну, только вот бумагу я не делала сама. А можно да, мне я зараз нашим будут только показывать. Ну ты осторожно, там есть там, картинки. Ага, Почему она для дорослых? Потому что а мы за эфиром, друзья, поспілкувались, а там ей даже а, картинка. Я вам зараз на одну секунду ее покажу, друзья. Буквально. Нет, не показывай. Лучше покажи другую классную. Ну, вот, зараз я, вот такая вот я замок. Так, до речі, чи показувала ти наш передпрезентацію книги саме їй там, можливо, своїм знайомим? Знаєш, там, Я, я швидко, друзі. Оп. І все. Щоб ви не давайте, на камеру так покажу швидко? і все. Картинки для дорослих. Так. Ага. Ну, Чи були дійсно від знайомих відгуки? знаєш, там? Всем в восторге, кому я не показываю, даже вот, ну, я же не сама ее, я уже говорила, бумагу не сама делала, я давала же это все в печать, вот, и люди, которые печатали, они такие, уже там такие, о, «Звоздь, води и карамболь», сейчас мы распечатаем вам, вот, на ваш заказ, такие, где мы положили книгу, они там уже ее читали сами, такие, там сидят веселятся, ну, понравилась людям книжка, потому что вот как раз это и цепляет, что... Достаточно короткое произведение, оно еще, а, это первая моя сказка рифмованная, предыдущие были проза, как бы ритмичная такая проза, но вот это вот полностью в стихотворной форме. И это как раз зацепляет, что она как веселая какая-то песенка, там еще постоянно все повторяется, но повторяется оно не просто так, а чтобы люди еще раз задумались над чем-то, ага. вот. Ну, в общем... Э это интересно, это ярко, и я рада, что книжка красивая, как я и планировала ее сделать, интересная, и мне самой радостно на нее смотреть, это супер. Так, вот. я знаю, что действительно тираж был невеликий. И 30 не, штук. Так, не все на чтобы смогли просто ее Чему Почему такой, ну, знаешь, там, эксклюзивный тираж, почему так? Ну, мне кажется, что, возможно, я сейчас еще сделаю несколько экземпляров, потому что почему так мало? потому что я раздаю эти книжки. суть в том, что как бы вот состоялась презентация и все, кто там мои фанаты, мои знакомые, друзья, все, кто хотел получить книжку, они пришли. вот и как бы там я выделила основные там человек пять сразу им раздавать, те, которые ну там особо близкие друзья. вот а остальные просто становились в очередь, это как бы была одновременно автограф-сессия и дарение книг вот потому что мне главное это внимание людей вот и то что им действительно хочется получить эту книжку и читать ее вот поэтому так мало потому что я делаю это все за свой счет ага. вот. Ну, вот может быть сделаю до заказа и это уже я буду так делают наши другие днепропетровские mm -hmm. писатели и поэты тоже неплохой как бы ход они заранее в интернете устраиваются там всякие обсуждения где они знают ну, люди могут заранее заказать книжку и ты знаешь, сколько печатать, что их можно продавать да, потом. Понятно. вообще, нашим молодым таким поэтам, так, художникам, давай поэтам возьмем в нашем месте. Чи складно знайти того спонсора, чтобы дійсно чтобы ты там публиковала книги не за свои, да? Как, мне рахунок. кажется, это невозможно. Ну, у нас, честно, за всю историю, я там уже где-то 4 года так веду эфиры, были люди, которые приходили и говорили, что действительно, мы спонсор там на какую свою книжку. потому ну, что дійсно, так нереально, так? Мне, наверное, я, я ни разу не искала, потому что ну, я всегда могу за Работать себе на какие-то, ну, могу себе позволить напечатать и подарить книжку своим друзьям. Нет, это так. Ну, а, ну просто там. мне тяжело, вот что переступить через себя, как бы там мои фанаты ага. это в большей степени ну либо люди которые там нравилось мое творчество они знакомятся со мной потом либо там знакомые мои начинают вчитываться им начинают нравиться то есть что я буду своим друзьям продавать книжки не, то ну есть, так, мне... не так. вот поэтому я как бы не задумывалась о более широких каких-то тиражах там предлагать что-то всем подряд мне больше нравится вот дружеская обстановка поэтому я не искала спонсоров Можливо а. там цветишко эксклюзивный кожа на тех на и там да я чулы, там, там... Когда я раздаю свои картины, то я тоже говорю, как бы ребятам, что храните их, может быть, они принесут вам миллионы потом. Через руки пять. Такое... То, что они всего лишь им понравились мои картины, это им уже благодарность будет потом через сколько-то там какие-то 50 лет. Знаешь, там художник, если стоит доме после смерти, знаешь. Да. Я, я, жартую, я жартую просто. Думаю, знаешь, ты творча особыесть, ты художник, ты, ты иллюстратор, ты поэт, а зараз пишешь каски, так. А... Зараз, в данный момент, часу, самая какая из этих видов творчества в тебе, в тебе а, Это не, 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 не... Они всегда вместе со мной все, и э, я занимаюсь ими по очереди. Ага. То есть это такое, это как зима, лето, весна, осень. То есть они меняются пары времени, и, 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 все, и все хорошо. Я занимаюсь одним, другим. Ну вот сейчас я больше, честно говоря, занимаюсь театром. А, вот, у меня свой театр «Сон». Ага. Вот, мы уже сделали одну постановку, была премьера, вот, и сейчас вот на лето сделали каникулы, и с осени начнем работать над постановкой номер два по стихотворениям нашей Днепропетровской поэтессы Анастасии Гришко. А, вот. Где можно будет это, саме, эту выставку увидеть и когда? Пока Фондарь. не знаю, потому что, опять же, я вот как раз то, что у меня нет никаких спонсоров, я их не ищу, то, что я делаю все в свое удовольствие и максимально пытаюсь за свой счет это все сделать, ну, на свои угу. средства, э, это меня никак не тормозит. Я могу э, сколько угодно работать над постановкой. Мне главное, чтобы получилось именно то, что я хочу. Вот. Мне нравится делать качественные вещи, и я готова тратить на это сколько угодно времени. Ну, то есть я значит, там у нас кожного урока проходить. Не выставка, а фестиваль театров, молодежных театров в Театре Горького. Я вже не ну понял. да, я слышала, да. Так, есть ли желание действительно в нашем там, там не просто для себя играть, а уже действительно уходить а, на уровень? Это не подходит к, специ... к специфике моего театра, потому что у меня театр, мы собираем для каждой постановки отдельно полностью команду. Ага. Вот, то есть они не повторяются, опять же, вот это вот. То есть, как с раздачей так. книг. Такая уникальность маленькая. Ну, а ак актеры? Ты а, больше профессиональных а, актеров, чем, может, у а... аматоров? У меня же классный друг Сергей. Мне больше там... нравятся аматоры, но иногда приходят и профессиональные актеры. То есть, я объявляю тему, объявляю там набор э, встречаемся с ребятами там к примеру вот до следующей постановки мне нужны были только мальчики только мальчики которые готовы танцевать mm -hmm. вот и вот я с ними договорилась встретилась там посмотрела на этих мальчиков выбрала сколько мне нужно человек самая так. ну тех которые мне подходят вот а для каждой постановки соответственно разные задачи набора этих людей поэтому то есть ну есть такой фактор, что вот с первой постановки мальчик очень привязался к этому театру, ему понравилось со мной работать, и он э, перешел в следующую постановку. То есть это тоже не запрещается. Ну так. Вот. Чудо-казок, то есть это уже была твоя третья книжка, третья каска. Mm -hmm. А как ты отважаешь с, с каждой выданной книгой? Че изменится сама тематика, знаешь? Может, самая, ну, от та глубокая тематика, которую ты хотела закладываться, конечно. Да, меняюсь я, и меняется тематика. И я думаю, что в лучшую сторону, я так надеюсь. Угу. Вот, потому что, ну, самая первая сказка, она мне очень нравится про Агния, но... А... Она о страданиях каких-то, о том, что там мужчины э, такие плохие, а женщины такие страдальческие, вот и все так плохо, да. Вот что нас всех ждет только смерть, только смерть, ничего хорошего впереди. Вот вторая была сказка, что эх мужчины вы такие гадкие вы как перчатки какие-то, я вас ненавижу. Вот. И что лучше быть одной, чтобы получить свое какое-то это духовное спо спокойствие, удовлетворение. Вот, а эта сказка, она о том, что вот как раз, ну, может, да, это логичное развитие, потому что вот в предыдущей сказке «Ализа и зверь» Ализа остается одна, вот, ну это как бы ага, перенос, так, да. естественно, моей, моей личности как-то на этот образ. Вот. Она остается одна, и теперь вот, наверное, вот человек, который остался один в себе, дальше начинает разбираться. Но так и должно быть, потому что, наверное, это как раз и есть взрослость, когда ты перестаешь отвлекаться, там, вникать в какие-то Драми, чужі історії, а починаєш займатися своїм духовним розбирательством в собі. Так, ну я до речі, там, перша там, сказка, бо там чоловіки погані, там друга така сама, а третя там ілюстрація саме, головний чоловік без рук сидить. Дійсно, повідривала рука, все, заспокує. Альона заспокоїлася, все на тебе нормально. Там друге, це просто дуже завис... завісими, образ завісимого чоловіка, що у нього ні. Що буде далі? Коли будеш писати четверту сказку і про що вона буде? Ну, якщо дійсно там, ми йдемо від таких. страждань до больше так Вот так еще будет в четвертой сказке. Я ничего не планирую. Вот Я очень счастлива, что эта сказка хорошо закончилась. Хотя тут тоже такой вопрос остается открытым. Предыдущие сказки заканчивались так непонятно. <laughs> вроде, ну они мне все так заканчиваются, что вроде бы и плохо с одной стороны, а с другой стороны хорошо. И пусть читатель сам думает для себя, решает, как она закончилась. Вот. А, а, следующая сказка я еще не планировала, может быть ее вообще не будет, я не знаю. Как, как, как получится. Калин, дякую, что завитала. Действительно, было очень приятно Друзья, действительно, кто хочет взять в свои руки друкованную Друкований екземпляр нової книжки під назвою «Злої Злодій Карамболь». Шукайте Альону, можливо, в соцмережах, можливо, для вас спеціально вона ще надрукує так декілька Ну, Там буде, во всякому випадку, аудіокнига і електронна версія цієї ж книги. Так, від тебе побажання. Що хочеться дійсно побажати кожному нашому глядачеві, Дійсно людям, які поважають твою творчість, у кого там висять твої картини, а хто читає твої сказки, взагалі всім нашим глядачам. Що хочеться на останок побажати? Не знаю. Живіть і пусть у вас все буде хорошо. Ідеальне побажання. Я підтримую. Друзі, нагадую, що на сьогодні в гостях була художник, поетеса та ілюстратор Альона Загребельна. Друзі, продовжуємо далі. Скоро до вас повернемось. Не перемикайте.